Банк построил пирамиду, так. и теперь он обвиняет людей, что они в ней участвовали. То есть, по сути дела, это абсурд. То есть, банк говорил, валюта стабильна, берите кредиты в валюте. Валюта револьвировалась, то есть, доллар с 5 стал стоить 4,6. Цены на недвижимость росли там, на 50% в год, как минимум а процентные ставки составляли 11-12%. И э, можно было купить недвижимость, не вкладывая денежных средств, потому что начальный взнос составлял 10%, то есть практически без всяких вложений. То есть любой мог купить недвижимость, и любой хотел заработать, потому что процентная ставка составляла 12% или 10%, а рост цены на недвижимость составлял 50%, 40% прибыли. Соответственно, Огромный спрос, огромный рост цены. И сейчас банки, в октябре месяце, прекратив кредитование, снизили этот спрос до нуля. То есть именно банки обвалили цену на недвижимость в 5-10 в раз. Нет спроса, нет цены. Огромное предложение. Учитывая это то, что банки прекратили выдачу кредитов на бизнес, соответственно, в дополнение к экономическому кризису это еще больше снизило доходы предпринимателей и бизнесменов и сделало невозможным выплату их кредитов, что привело к выбросу на рынок так называемого залогового имущества, что еще больше понизило цену. Анатолий Рудзинский, генеральный директор консультационного центра с питань банкротства, беру участь в сегодняшних диалогах. А, Пане Анатолію, я, вы знаете... знаєте, Все ж таки хотів повернутися до однієї з ваших тез про те, що бусимто... а банкам така процедура є дуже вигідною. Вони себе теж знімають багато багато таких питань, з якими їм доводиться просто рутинного сенсу, з якими їм доводиться щодня стикатися. Чому тоді немає обопільності в цьому процесі? І власне яке їх ставлення до діяльності вашого центру? От ви з'явилися. Вот это нам же такая халепа до головы, або что, может, какой другой вариант, не знаю. Отношение банков к нашему центру двойственно. 70% банков спокойно и, на мой взгляд, положительно относятся к процедуре банкротства. И только 30% относятся к ней враждебно, обжалуя постановление суда о признании должников банкротами. Вот и даже жалуюсь в правоохранительные органы. На мой взгляд, это связано с тем, что все эти банки, а именно УКРСИП, УКРСОЦ, Альфа и ВТБ, принадлежат иностранным собственникам практически на 100%. Таким образом, они управляются наемными украинскими менеджерами, которые в отсутствии выдачи кредитов не имеют дополнительных доходов, и утрачивают последнюю возможность зарабатывать на продаже залогового имущества. Угу. То есть в процедуре банкротства сотрудники так называемых отделов по работе с проблемной задолженностью, сотрудники службы безопасности, сотрудники юридических отделов остаются без работы. То есть они не могут реализовывать имущество по сниженной цене ниже рыночной и таким образом зарабатывать на разнице. Мы слушаем Объяснения нет. Мы, пана Анатолию, повернемся до вашей думки сразу после звонка глядача. Мы слушаем вас и ваше запитание, будь ласка. Здравствуйте. Доброго вечера. Хотелось бы узнать ситуацию в земельном банке. Он может подлежать тоже банкротству, если на украинской мові, Или там какие-то другие А дякую за запитання. Майцена, от один із банків, просто конкретних береться до уваги, дійсно, що в такому випадку можете ну, порадити. Прежде всего, ми займаємося банкротством фізичних літ. Угу. Банки ми ще не банкроті. Ні, Ні, мається на увазі. Я так зрозумів, зі слів глядачки. Якщо вона в цьому банку, який вона озвучила, брала кредит свого часу. Якщо фізичне лісо неважливо, в якому банку взяв кредит, фізичне ліцо. Угу. То есть он может быть признан банкротом и, соответственно, этот задолженность по этому кредиту в порядке предусмотренным законом будет списана. Что же касается конкретного банка, если все-таки вопрос был о банкротстве этого банка, то мы... Не можемо нічого сказати не можемо коментувати про фінансовому стан того чи іншого банку. А ви сказали, що за чотири місяці вже понад 50 підприємців скористалися послугами центру. Ви навели статистику близько 30 з них. Так, от ви довели до логічного вже завершення, позитивного для них, так наскільки я можу зрозуміти. Не совсем. Я говорил о том, что судом вынесено 45 постановлений, 45 которыми, постанов, которыми да. было признано признаны физические лица банкротами. И еще 30 физических лиц находятся в состоянии оформления документов или в состоянии рассмотрения их документов судом. Сколько за часом тревожит? Кожное из их справ. Чи там э, все зависит вид э, процедура банкротства, если ее никто не обжалует, э, заканчивается ну, максимум через 6 месяцев. То есть он, mm -hmm. она длится где-то 4-6 месяцев. То есть, если кто-то из кредиторов начинает обжаловать процедуру банкротства, то, к сожалению, то есть пока не будет принято окончательное решение вышестоящими инстанциями. Но мы оказываем клиенту услуги и ведем его дело вне зависимости от количества обжалований. То есть мы не продаем клиенту судебное решение, мы продаем клиенту конечный результат списания задолженности на основании действующего законодательства. Таким образом, если решение суда о признании этого физического лица банкротом. По каким-то причинам будет отменено вышестоящими судебными инстанциями, мы исправим ошибки, на которые нам укажут эти вышестоящие судебные инстанции, и подадим документы этого физического лица снова. До достижения позитивного результата да, для... безусловно. При этом это физическое лицо не будет доплачувати ні одної гривні за це. А у нас залишається близько хвилини до завершення діалогів. Зазвичай підсумкове звернення, але хотілося б все ж таки почути якісь координати, куди звертатися підприємцям по допомогу. Консультаційний центр по вопросам банкротства знаходиться на Сумській 94. Це перекресток Сумської і Каразіна. Наш телефон 75 12 333. 75 12 333, то есть мы будем рады помочь всем нуждающимся физическим лицам. И, зазвучая, невеличкий писумок сегодняшней размовы, прошлом. Мы хотели бы рекомендовать физическим лицам не бояться и отстаивать свои интересы перед банками. То есть вы, э, коренные жители Украины, э, в отличие от... Іностранних банків, которые прийшли здесь для того, щоб зарабатывать деньги, і ваші інтереси повинні бути для українського господарства всього, і ви повинні їх відстояти в соответствиї з действуючим законодательством України. Дякую, Анатолій Родзинський, генеральний директор консультаційного центру з питань банкрутства, був у сьогоднішніх діалогах. Мене звуть Микола Пахні. Зазвичай зичу віри у день прийдешній і пам'ятати добру істину, що невирішуваних ситуацій не буває. З кожною і навіть із найскрутнішою завжди є вихід, і тому підтвердженням є сьогоднішні діалоги. І слова мого сьогоднішнього гостя. До наступних діалогів ви хай щастить.